Тому що ви будуєте майбутнє нашої країни. Безперечно, що коли ми проводимо атестацію колективів, і надзвичайно нам приємно, коли ми аналізуємо той факт, що тенденція йде до збільшення. Сумно, звичайно, якщо колективи з якихось причин вибувають у списку. Але надзвичайно приємно, що список колективів продовжується. І я думаю, що погодяться сьогодні зі мною члени атестаційної комісії. что ми маємо право сьогодні рекомендовать цей колектив на почесне звання? Студії танців. сучасної студії танцю. Опаски супані переміни. Шановні друзі, за доручення президентів Федерації при області. Дозвольте нагородити вашого керівника Катерину Володимирівну. Нагороджується учасниця студії Слободянюк Діана Миколаївна. І ціни подарунком. А Шикова Аня. вручати вам посвідчення про присвоєння вам звання народного ансамблю танцю про спілок України. Вітаємо вам, свято! Сьогодні вечір говорив з нами мовою танцю, музики, але й звичайні слова доречні, якщо це слова здохоблення, вітань і побажання подальших. І творчого натхнення. Для вас на ювілей і подарунки і нагороди обласна організація профспілки працівників освіти і науки нагороджує почесними грамотами і преміями. провела в очень волновалась за вас. Большой восторг, спасибо вам большое. Вы просто супер, вы молодцы. Каждый раз прихожу на ваши выступления, каждый раз прихожу на ваши концерты, ухожу с массой эмоций, массой впечатлений. Оставайтесь такими же молодцами и всегда приносите людям радость. Спасибо. Директором коллектива сегодня выступала достойная Затона Анна Солян, победитель финала Анни Окрами, Виктория Бидурина, Левушин Никола. Спасибо огромное, ребята, огромное вам спасибо за то, что вы есть, за то, что вы действительно такие талантливые и просто творчество это из вас прет. Извините за выражение, но действительно вы молодцы, Катерина Владимировна, особенно вы. Десять лет держать такой коллектив, ни одно поколение прошло через наш политех, и некоторые из них даже стали руководителями своих коллективов. Вот, например, как Олег Филиппов, который студент наш. Олечка тоже, где так маленький показан, тоже наша студентка. Действительно, я надеюсь, очень позитивный коллектив, который действительно сплоченный. Вы прекрасный директор, замечательный хореограф. Мы вас очень-очень любим. что вы пришли сегодня. А вы, дорогие мои, любимые, самые-самые лучшие, для меня вы всегда самые лучшие, для меня вы самые талантливые, я вас всех очень-очень люблю. Спасибо вам, что вы выдержали этот марафон двухмесячных репетиций, Тебе сонные ночи, один без выходных, боже, вам спасибо большое, вы умнички, спасибо. своих детей. Поверьте, им это очень важно. Я думаю, что их, они чувствовали вашу силу, вашу энергию. Спасибо вам, что у вас такие хорошие детки. Такие талантливые, такие дружные. Они действительно молодцы. Они действительно с огромной душой. В общем, спасибо всем. Конечно же, спасибо тем ребятам, которые выступали сегодня, вот нашим друзьям, которые помогали нам в наших постановках, украшали их своими чудесными локальными данными. Спасибо вам большое, ребята. Спасибо нашим дорогим, любимым мальчикам, которые обеспечили технически этот праздник. Витя, Саша, Вадим. И, конечно, конечно, чудо-ведущему Васику. дорогих любимых участников. Итак, наши дорогие любимые мальчики, мы вас хотим особенно отметить, вас у нас, у вас у нас очень мало, поэтому любим, ценим, носим на руках и поздравляем еще разочек. Филиппов Игорь, спасибо! когда мальчик вывернул ногу, и вот Саша за неделю выучил всю программу и выучил ее. Спасибо, Саша. Шуневич Владимир. И теперь наши девочки, Клинская Анастасия.